Она вот Ирина... это, вот Шепалах. это видишь. Когда я тебе вот это твой голову делаю. Ой-ой-ой, как нам страшно, котик Джан. Мы не боимся котиков. Если есть туман, ребят, накиньте туман на 30-й секунде. Господи, помоги нам. Ребятки, сейчас на 30-й будет перчатка от пончиков, ребят. Шепалах тебе дам. Счет 1-1, сейчас будет последняя игра. Ща, счет 1-0 пока что, малыш. Сейчас будет 1-1. Малыш, малыш Джан, Джан. Не, спеши. не спеши. котик. Ребятки, у нас перчатка. Ребятки, кто может, поддержите. Ребята, у нас перчатка. 20 секунд. Барди, Господи, 20, помоги я. нам. Олечка, спасибо большое. Ребята, 15 секунд. Юрчик, бля! Юрчик, Давай. спасибо, ребятки, пожалуйста, вместе чуть-чуть кто-нибудь. Господи, помоги нам, Юрчик, спасибо, котик. О, боже мой, ребята, все вместе. Господи, шот, блядь! Старлорд, спасибо, мама, дорогая! Господи, помоги, что это такое? Старлорд, спасибо! Боже, я в шоке! Господи, я в шоке. Спасибо, Старлорд. Вы сумасшедший. Телеген, вы спасибо огромное. И и Боже, Юрчик, спасибо, Старлорд. Чебурашка, Хани, спасибо огромное. Боже, Юрчик, спасибо. Боже, Старлорд, вы сумасшедший. Спасибо, Анаида, спасибо, Олечка, Ира, спасибо. Ирина всем, а Линочка, савис. спасибо. Кувыка, всем огромное спасибо. Ребятки, заберите их, друзья, пожалуйста, Юрчик. Боже мой, Парня. я в шоке. Нас Юра, святого. спасибо. Стар -лорд, Ленчик, От души вам спасибо огромное, боже, я в шоке. я честно, ты знаешь, кто, кто твой топ-1? Нет. Хорошо, увидимся. В... Я первый раз вижу. Это Старлорд, Я не знаю. Кто ну, нормально, это. все, нормально. Вечером увидимся. Давай, малыш, мы главные армяне в ТикТоке спустили тебя, спустили тебя с олимпа. Хейтер, я не знаю, но я думаю, что это хороший человек. Спасибо вам огромное. лорд спасибо, не важно, кто вы. Спасибо вам от души. Спасибо вам большое, вам здоровья. Юрчик, тебе дорогой, спасибо. Спасибо Анаида, спасибо всем, всем, кто поддержал Чебурашка, спасибо. Каже хейтер. Ну, правильно. А что? а что, у меня тоже, кто меня не любит, против меня играет. Ну, что тут сделаешь? Это ничего не значит. У каждого есть люди, которые кто-то кому-то нравится, кому-то нет. Это не значит, что кто-то плохой кто-то хороший. Поэтому это все нормально. Человек имеет право кого-то любить, кого кто-то ему. Это игра, да. Тут это не значит, что если кто это, ну что а кто это? Если ему не нравится романтика. Ну такое бывает. И я не всем нравлюсь. И что тут такое? не значит, что если кому я не нравлюсь, тот плохой. Правильно, все верно. Поэтому Старлорд. Спасибо вам большое, Юрчик, спасибо, спасибо всем, кто поддержал. <свист> <свист> Нет, ну так, это не потому что... Почему называют хейтеры? Хейтер это тот, кто ходит там, не знаю, пишет гадости, последние слова там обзывает, там трогает, там, я не знаю. Как бы это там хейтер, который там обрехивает тебя. Человек, который против тебя играет, это не хейтер. Просто вот, допустим, был Бобер Курва, ему нравилось против меня играть, он кайфовал, ему нравилась моя реакция, когда я проигрываю. И он ко мне хорошо относился при этом. Нельзя сказать, что он мой хейтер был. Нет. Просто человек вот любил против меня играть. Ему нравилось. Его доводы. Спасибо вам, лорд, огромное. Спасибо вам от души. Спасибо вам за пода подарки, за поддержку. Спасибо. Пусть вам возвращается в сто крат. Добра вам и всего самого хорошего. Ой, боже мой, ужас, я в шоке, я, я смотрю, думаю, оно увеличивается, что это такое, я думаю, блядь, я в шоке, блядь, мы на четвертом месте, настоящий лорд, да, спасибо ему, мы на четвертом месте, ребята, нихера себе, круто, я все пропустил, я счастливый, да. Юрчик котик, спасибо тобі огромное. чи спасибо. Юрчик так старався, зайчик, спасибо тобі, котик. А от Юрчик тут.